Как я здесь оказался? Я это выбрал. Я выбрал быть как отец, равняться на легенд, тех, кто лучше меня. Выбрал учиться, выбрал быть с профессионалами. И это того стоит. Ты выбираешь, с кем идти. Посуда и техника Рэндалл. Профессионалы рекомендуют, выбираешь ты. О короле Артуре и рыцарях круглого стола слышали все. Эталон доблести, благородства, те самые легендарные герои в сияющих доспехах, странствующие по свету в поисках подвигов. Мечта любой принцессы, кошмар любого дракона, великана или злого волшебника, ну и так далее. Но это же сказка, правильно? Или у этой сказки все-таки есть какое-то историческое основание? И вообще, откуда мы знаем всю эту историю? Сегодня попробуем разобраться. Заранее скажу, что в этом выпуске есть довольно много насилия и уголовных преступлений. Упоминается эротическая литература от средневековых монахов, фигурирует гениальный рыцарь-конократ, а вот ничего благородного практически нет. В начале V века из Британии ушли римляне. Когда-то давно они покорили этот остров огнем и мечом, но постепенно освоились и даже обустроились. Легионеры селились на британской земле, обзаводились семьями, жили бок о бок с местными. Рим не давал свободы, но давал главное – безопасность. И вот теперь легионы сворачивались и уходили навсегда. Стоило римлянам уйти, как в Британию хлынула волна завоевателей саксов. С ними получилось нехорошо. Изначально саксов пригласил на остров местный король бритов по имени Вортигерн, как наемников, для защиты от таких местных врагов, как пикты и скоты. Как это часто бывает с наемниками, саксам в Британии очень понравилось. Настолько, что они решили воспользоваться благоприятной политической обстановкой и отжать остров для себя. К счастью для бритов, нашелся человек, который сумел их остановить. И вот здесь начинается история короля Артура. Прижизненных свидетельств о битвах между саксами и бритами история не сохранила, только хроники, написанные несколько веков спустя. В конце VIII века монах-летописец по имени Ненни составил историю бритов, и именно в этом тексте Артур впервые назван по имени. Правда, там он еще не король, а Дукс Беллорум, военный лидер, который нанес саксам страшные поражения и остановил их экспансию. Артура упоминали то тут, то там, чаще всего в контексте битвы на Бадонском холме, где он разбил саксов. Битва широко представлена в хрониках, но без деталей. Ясно только, что бриты победили, и что само сражение состоялось где-то в начале VI века. Все остальное написано вилами по воде, причем Артур, по одной из версий, лично перебил 960 саксов. Откуда такая точность, сказать трудно. Но такой подвиг должен был занять несколько часов и совершенно вымотать героя, даже если предположить, что саксы были крепко связаны и не сопротивлялись. В XII веке еще один хронист, Гальфрид Манмутский, сделал следующий большой шаг. Он написал историю королей Британии, где щедро перемешал исторические факты, и так не очень достоверные, с плодами собственного воображения. Воображение у него было богатое, настолько, что его книгу даже некоторые современники считали выдумкой, а в наше время ее вообще не рассматривают как исторический источник. Но вот литературное значение у нее огромное. Например, она повлияла на Шекспира, именно оттуда он взял основу «Короля Лира». Ну и именно Гальфриду Манмутскому мы обязаны канонической историей короля Артура. Король Утор Пендрагон влюблен в жену своего союзника. С помощью магии чародея Мерлина он тайно пробирается к ней в спальню и там зачинает Артура. Артур вырастает, входит в силу, громит саксов, женится на женщине по имени Гвиневра. В конце концов, Артура смертельно ранит племянник-предатель по имени Мордрид, и король переносится на таинственный остров Авалон. Все детали узнаваемые, правда, в версии Гальфрида Артур воюет еще и с римлянами. Пророк и мистик Мерлин тоже есть, но в этой ранней версии он тоже король, воин и, кстати, сумасшедший. Гальфрид уверял, что создал свой труд на основе какого-то аутентичного документа, который был написан на языке бритов. Якобы этот древний манускрипт подарил ему один знакомый священник. Никто, кроме самого Гальфрида, никогда не видел этот манускрипт. И священника тоже не видел. Скорее всего, история выдумана от начала и до конца. Есть ли более достоверные хроники?
очень мало. Можно точно сказать, что короля Артура в его каноническом легендарном виде никогда не существовало. Другой вопрос, существовал ли реальный человек, который мог в той или иной степени послужить прототипом Артура из сказок. Тут уже есть ряд гипотез. Например, мог существовать некий Риотам, вождь бритов, который воевал с готами на самом закате Западной Римской империи. Риотам, как и Артур, вроде бы стал жертвой какого-то предательства, но это не точно. Про него более-менее понятно только, что его имя — это искаженное при записи на латыни бритское словосочетание «великий король». Неясно даже, где он правил, то ли в Британии, то ли в Британии, что во Франции. Другой вариант. Предводитель бритов по имени Амвросий Аврелиан, этнический римлянин, которого потом ввели в цикл легенд как родственника Артура. Амвросий, правда, может быть двумя людьми, отцом и сыном с одинаковыми именами, но может и не быть. Еще один кандидат – Луций Арторий Каст, римский военачальник вообще II века, у которого из общего с Артуром только созвучие имен. Короче, людям после гибели Римской империи несколько веков было не до фиксации исторических событий. Более-менее точно можно сказать, что какой-то вождь бритов серьезно потрепал саксов в VI веке, что, видимо, и послужило основой, на которую накрутили всю остальную легенду. Бритам это не помогло. К XI веку англосаксы добили их маленькие королевства на юге Шотландии и в Корнуолле, а через пару десятилетий сами были завоеваны нормандцами Вильгельма Завоевателя. Но все это в конечном итоге не так важно, потому что в мире литературы Артур зажил собственной жизнью, и мощнейший толчок историям о нем дали как раз нормандцы. Они, в отличие от диковатых бритов и саксов, очень любили рыцарскую поэзию. Так что местные барды, если они хотели популярности и покровительства, должны были крутиться как следует. Так Артур превратился в благородного короля и предводителя рыцарей. Причем на похождение рыцарей, судя по всему, потратили весь запас местного кельтского фольклора, который сам по себе был завоевателям не очень интересен, а вот в адаптированной форме вполне. Эти истории и стали реальной основой сочинений Гальфреда. А затем артуриану подхватили настоящие специалисты по средневековой изящной словесности – французы. Именно они принесли те сюжеты, за которые публика до сих пор любит артуровский цикл. Истории о борьбе королей с завоевателями отодвинулись на второй план, а на первый вышли приключения с участием фей, чудовищ и прекрасных дам. Французов стоит также благодарить за замок Камелот, откуда рыцари отправлялись на подвиги, и за сам круглый стол, который подчеркивал равенство внутри рыцарского братства. У Кретьена де Труа, поэта из Шампани, Артур вообще перестал быть главным героем. Теперь сюжет вертелся вокруг отношений сэра Ланселота и королевы Гвиневры. Тот же француз добавил в легенду об Артуре святой Грааль, волшебную чашу с кровью Христа, которую долго и тщетно ищут рыцари. К слову, именно эта миссия потом станет центральной в историях о рыцарях круглого стола. По легенде, однажды в Камелоте им является видение, святой Грааль, окутанный белым покрывалом. Решено отправиться искать святыню. Но король Артур понимает, самому ему не дано узреть Грааль. Ну и вообще, ему не до этого, ему надо чего государством управлять, разрешать споры между вассалами, следить за исполнением законов, да и в целом защищать страну. Поэтому Артур остается в Камелоте и поручает поиски своим лучшим рыцарям – Галахаду, Персивалю и Борсу. Дальше эти трое блуждают по волшебным лесам, сражаются с чудовищами, сталкиваются со всякими искушениями и страхами. В итоге лишь юный Галахад доходит до конца и видит Грааль целиком, за что получает почетное прозвище «Рыцарь без порока». Теперь анонимный, переделал кельтские легенды в историю о Тристане и Изольде. Причем эти легенды уже тогда считались старинными. Получился образцовый рыцарский роман. Вокруг Артура начал складываться целый сеттинг, как сейчас бы сказали, мультивселенная. Между авторами даже началась заочная полемика. Часть текстов написали монахи, и у них рыцари круглого стола получались благочестивыми и набожными воинами церкви. Стоп, возражали светские поэты, а как же любовь? Они как отвечали им монахи? Блуд сплошной — это ваша куртуазная любовь, и больше ничего. Но вы почитайте, как Артура-то зачали вообще, и чего потом благородный рыцарь Ланселот с его законной женой-то делал. Монахи знали, о чем говорили. Удивительно, но именно в монастырских вариантах романов об Артуре больше всего тщательно описанных эротических сцен. Монахов осуждать не будем, они явно компенсировали, но вообще противостояние романтиков и практиков шло через всю эпопею. Пока одни рыцари без сна и отдыха охотились за Граалем, другие искали приключений как на поле боя, так и в постели.
Кроме эротики, в рыцарских романах было довольно много насилия. В средние века к нему вообще относились как-то попроще. Вот, скажем, классика Ивейн, он же «Рыцарь со львом», один из главных шедевров Кретьена де Труа. Начинается роман с того, что Ивейн просто из любопытства устраивает драку с рыцарем, охраняющим волшебный лес. Вот как эта драка описывается. Враг покачнулся, вскрикнул враг, Ивейн мечом ударил так, что в мозге меч как будто в тесте. Лоб рассечен со шлемом вместе, мозг на доспехах словно грязь, ну и так далее. Дальше встреча с девицей, с которой у Ивейна ничего не было, как уверяет поэт, но отмечает, что кровать там была прекрасная. Ивейн остается с девицей на ночь, а затем видит вдову убитого им рыцаря и тут же предлагает ей себя в женихи. Вдова, понятно, глубоко возмущена, но потом осторожно спрашивает: а вот этот новый жених, он как, сильно знатный-то? И узнав, что знатный, немедленно воспылает к нему страстной любовью. За множеством подобных историй дело дошло до конца 15 века, и только в этот момент Артуриана по-настоящему вернулась в Англию. Написан величайший роман всего цикла «Смерть Артура», причем написал его рыцарь, сэр Томас Мэлори. Времени у него было достаточно. Дело в том, что сэр Томас долго сидел в разных тюрьмах за вымогательство, кражу лошадей, изнасилование, разбои. Он несколько раз бежал, но его всякий раз ловили и возвращали за решетку. В перерывах между побегами он и написал свой огромный роман. «Смерть Артура» стала чем-то вроде итоговой компиляции всех тех сюжетов, которые уже ходили по Англии и по остальной Европе. Очень быстрое объявление. Новый номер журнала «Чтиво». В этом номере мы поговорим про потребление. Вообще, как так вышло, что цена на товар стала зависеть не от того, насколько этот товар нам полезен, а от того, как он меняет якобы статус владельца. Мы расскажем о том, как вообще менялась торговля от обмена соболиных шкурок на воск до маркетплейсов. Расскажем о главных торговых династиях в России и за рубежом. Мы расскажем о том, как государства вели друг с другом торговые войны и ведут до сих пор. Зачем вообще, что в результате этих войн получается. Расскажем о том, сколько на нас зарабатывают торговцы люксом и сколько зарабатывают торговцы всякими фейковыми вещами. Кроме этого, и самое главное, герой нашей обложки Сереж Бурунов дал супер откровенное интервью. Мне так вышло, что мы раз в 4 года так получается, что мы с ним встречаемся и беседуем. Вот очередное очень хорошее интервью. Дорогие друзья, номер уже доступен по ссылке в описании. Ссылку оставляю внизу. Больше не отвлекаю вас от выпуска. Пока. Получилась книга романтическая, величественная и не чуждая психологизма. Туда попали и история несчастной любви Тристана и Изольды, и похождение Ланселота, и последняя битва, где Артур гибнет вместе с предателем Мордредом. Европейская поп-культура пользуется этим заделом до сих пор. Его хватило и прерафаэлитам, и Вагнеру, и даже Гаю Риччи. В XIX веке с появлением по-настоящему массовой культуры рыцарь превратился в важный образ, идеал благородного человека и вообще мужчины. Как выглядели и чем занимались реальные рыцари к тому моменту, помнили только историки. А чем они занимались на страницах первых аутентичных рыцарских романов, знали только литературоведы. Мультивселенная вокруг рыцарей круглого стола существует настолько давно, что даже переосмысливать ее – это тоже старая традиция. В 1889 году Марк Твен написал самый известный в истории роман о попаданце «Янки из Коннектикута при дворе короля Артура». Твен отчаянно хулиганил. Его Янки, инженер-оружейник, стал в Камелоте вторым человеком, действовал под именем сэр Босс и, как мог, пародировал эстетику артуровских легенд. Рыцари таскали на аркане, сажали на колючую проволоку под напряжением и делали из них живую рекламу, а в атаку они ездили на велосипедах. Надо сказать, что Твен сильно испортил рыцарям репутацию. После него относиться к оригинальным легендам всерьез стало трудно. Можно предположить, что это такая издевка желчного американца над английской национальной идеей. Но сами англичане издеваются над своим легендарным королем не менее изобретательно. Тут можно вспомнить классическое кино «Монти Пайтон и священный Грааль», где лошадей рыцарям заменяют оруженосцы, постукивающие половинками кокосов, а насилие не меньше, чем у Кретьена де Труа. Сам неизвестный нам прототип короля Артура страшно удивился бы, если бы узнал, в каком виде он известен потомкам. Скорее всего, это был диковатый человек в остатках римских доспехов. Неграмотный, невежественный и волосатый. Но разве это важно?
Где бы ни располагался замок Камелот, на самом деле, реально он находится в сердцах миллионов читателей. Так что слово тут оказалось крепче камней, а литература крепче исторических хроник.